Ви кажете, що не треба голосині звинувачення, а тільки факти, да. то звідки взявся раптом тут Путін, рука Москви, Кремля, Свобода, Батьківщина, опозиційний блок? Ви порадили їм об'єднатися? Безусловно, значить, смотрите, як відбувається в Європі, создаються коаліція, 3-4 партії. выбирает правительство, в котором каждая партия предлагает своих представителей. Кстати, от блока Тимошенко есть очень высокопрофессиональный министр экологии, который должен себя показать. Я пока, правда, не видел за эти 4 месяца, но, может быть, покажет, сделать реформу в области ресурсов и так далее. И если э, какая-то из партий перестает голосовать за предложение правительства и действует против правительства и публично его критикует, в таком случае она выходит из коалиции, идет в оппозицию. Как происходит у нас? У нас Некоторые партии в коалиции позволяют себе делать заявления, которые не имеют под собой оснований, но э, до которых даже оппозиционный блок не додумается, и при этом говорят, а мы в коалиции, мало того, э, нагло, цинично это, а мы за единство в коалиции. Ребята, за единство это впрягаться в общую упряжку. И если ты видишь, есть какая-то проблема, приди помоги, приди разъясни. У каждого народного депутата из оппозиции, из коалиции есть полное право доступа к любым документам, в том числе совершенно секретным. Пойдите, разберитесь, но не надо манипулировать фактами. Сейчас одно направление манипуляции это обвинение, голословное в коррупции премьер-министра для того, чтобы раскачать лодку. Второе направление это создание комиссии следственных по тарифам. Я вам скажу: никому не нравится платить эти деньги, потому что страна у нас в тяжелом экономическом кризисе. У нас нет возможности сейчас повышать социальные льготы и выплаты, потому что значительную часть денег мы направили на армию. Но в этом бюджете предусмотрены все необходимые компенсации для Понятно, получения суседей. Путин тут причем. А я вам объясняю. Смотрите. Путин понял, что наш украинский народ силой не возьмешь. Поэтому он сделал очень просто. Запуская через своих агентов информацию о том, что нужно стравливать украинцев, стравливать коалицию между собой. И дальше получается это практически индивидуально. Кому, 19... кому выгодно, говорили древние римляне выгодно тем, кто получает с этого политические дивиденды. Пожалуйста, политические дивиденды мы сейчас видим. Партия «Свобода», которая банкротилась на выборах, теперь у нас на всех так сказать, центральных средствах, телеканалах и так далее. Партия «Бют», которая не сгенерировала ничего такого, чего я бы считал бы заслуженным и нужным для правительства. Они выступают и критикуют правительство. Пожалуйста, заявляйте свои открытые позиции, оппозиции, выходите из коалиции, критикуйте сколько хотите. Это будет честная позиция. Ну, зараз у нас очень сложная да. ситуация в Украине, война, российского террористичная Формування тут ну, на, извините, на території. Извините, ну, Наприклад, партія самопомощі не дозволяє такого хамського поведіння. Партія робить конкретне підложення, э, критикує правительство, робить свої предповідня, правительство коректує свою роботу. Але це досить э, серйозні звинувачення, оголосивши Верховною Радою. Росію країною агресором говорити про те, що скільки 19 чоловік у фракції батьківщини, плюс ще свободівців, всім так в парламенті і так далі, що вони є. агентами вплыву от Кремля, ну, принаймнее, хотя бы какая-то довидка СБУ, мало бы быть, прослушки я, к сожалению, нашей службы Господи... безопасности, как и вы, не сильно доверяю, поэтому я доверяю своему чутью и пониманию ситуации. На сегодняшний момент... Ну, чутье к делу не пришьешь. Се... Так говорю. я вам хочу сказать следующее, посмотрите на товарищей, которые обвиняют премьер-министра актами круг, которых нет ни одного упоминания о нем, понимаете, а потом заявляют, что вы там виноваты, вы вот там родственники там, или земляки. Давайте всю область в этом Поэтому я хочу сказать следующее. Давайте отделять мухи от котлет. Проблема, на самом деле, в нашему общество, о котором могу сегодня сказать, это та же проблема, о которой говорил профессор Преображенський в «Собачьем серці. Розруха не в сортирах, а розруха в головах. Те, що казав пан Гордієнко на цих комітетах сьогодні, верніше, на одному об'єднаному, про те, що партийниця Мартиненко він, він закидав йому за енергоатомом. Є найближчі соратники Ценюка Мартиненко перешкоджав проведенню ревізії енергоатому. Весь депутатський корпус і керівники держави знають, що Мартиненко Чуля корупцію в енергоатомі. Зараз перевірку згортають. Казав Гордієнко і навіть закидав, що енергоатом продовжував співпрацю з російськими компаніями навіть під час агресії з боку Росії Гордієнка. Назад прямий вопрос: хто конкретно назиті фамілію, очі приходив к вам і впливав на вас? для того, чтобы вы на проверку. Ответа не последовало. Но ну, он сказал, что он там в другом месте это будет рассказывать Еще другим раз говорю, людям. Послушайте, но ему нечего сказать, потому что он нагло лжет. Вот и все. Просто лжет. Ну и э, так уж э, э, мова шла и про старые истории. Вот здесь сейчас э, там, скелеты, диставания. Ну, про приветствие Яценюка Азарову. И э, э, почали уже діставати все, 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 что только може. Вот э, зараз, почему эти истории самые Чому до сих пор? Нужно сделать так, чтобы стравить премьера с президентом, раскачать коалицию. Дальнейший ход был конем следующий: создание ЧССР следственной комиссии и предложение отстранить премьер-министра должности. Вот и вся схема тех, кто это придумал в Москве, и тех, кто им помогает в Украине. Дальше Юлия Владимировна Тимошенко мечтает снова быть премьер-министром в третий раз попытками интриг, по принципу, договорюсь Порошенко, надо будет с оппозиционным блоком, я же не впервой, помните, как в 2009 году они договаривались с Януковичем поделить конституцию, ты премьер, я президент, а потом было знаменитое телеобращение, все пропало. Поэтому это интриги Юлии -го, ширкой, так? Совершенно точно. Которая мечтает стать премьер-министром ты третий раз. И ей, я вам скажу следующее, я ее раньше видел только по телевизору, но после работы в парламенте у меня все вопросы сняты полностью. Чем руководствуется данный человек? топ, -топ только исключительно собственными амбициями, собственными эмоциями. И когда, извините, эта гражданка выступает в интересах народа Украины, заявляя, что у нас непомерные цены на газ, она до сих пор нигде не объяснила мотивацию заключения договоров 2009 года, после которых цены на газ резко взлетели, и Украина была в газовой кабале, до сих пор, из которой как раз премьер-министр Яценюк ее выводит, заключая контракты с европейскими странами. И только при правительстве Яценюка с прошлого года мы наконец-то начали получать газ из Европы. Это есть факт. Отже, кого ж тоді назвуть, а виглядає на те, що до цього все йде, похоронної бригади коаліції? Тот, я хочу будет. сказать следующее. Если из коалиции добровольно выйдет блок Тимошенко в числе 19 депутатов, я лично плакать не буду. У нас число из коалиции 302 депутата. Для того, чтобы коалиция работала, достаточно будет 226 голосов, поэтому отряд не заметит потери бойца. Это мое личное мнение. Я считаю, что как раз блоку Тимошенко пора бы определиться, с кем они и где они. Если они так критикуют правительство, пусть идут и критикуют этого в оппозиции.